Большая медведица, малая медведица, Кассиопея, Кеша! Хорош валяться! Пойдем поиграем! Не могу, Иннокентий. Мне учить надо. Карта звездного неба. Звезды учишь? Зачем тебе это? Каждый белый медведь должен знать все созвездия на небе. Так ты никогда не выучишь. Тебе нужен наглядный пример. Звезды. Одним звезд не видно. Ночью. А ночью вот карту не видно. И спать очень хочется. Тебе в планетарий нужно сходить. Куда? Ну, там, где звезды, можно наблюдать и днем, и ночью. В твоем лесу есть такой планетарий? Нет. Тогда буду учить по карте звездного неба. В лесу нет. А у меня в берлоге есть такой планетарий. Точнее, скоро будет. Пока Кеша бежит к себе в домик, давай познакомимся с главными героями. Я лисичка. О, цыпа! Наш Кеша. А это Тучка. Так, меня в берлоге скоро будет такой планетарий. Помоги Кеше выбрать, с помощью какой книги построить планетарий. Это то. Помоги Кеше построить планетарий. Придумай, из чего сделать звездное небо и созвездие. Это не то. Это не нужно. Это не то. Здесь повесим ковшик. Это не то. Это не нужно. Это не то. Так. Забавненько. Это не то. Это не нужно. Так. Осталось самое главное. Найди схему ракеты. Так, что мне пригодится? Это возьмем. Это не нужно. Это пригодится. Осталось самое главное. Это то. О, Тучка, ты как раз вовремя. Заходи. Планетарий. Тучка! Ты не сильно ушибся? Так это и есть твой планетарий. А почему все на веревочках? Веревочки? Да, на них как раз можно и не смотреть. Ты взгляни на это все!
еще? Вот это, например, созвездие Большая Медведица. Все прям как у тебя на картинках. Ну, почти все. Вот созвездие Чаши. Собственно, даже нескольких чаш. Одна, правда, разбилась, но это не важно. А молоток-то тут зачем? Ну не может же такого быть, чтобы на всем небе не было ни одного созвездия молотка. Вот я и повесил его в углу. Там пустое место оставалось. Молоток я сниму. Ну раз нет на небе такого созвездия, значит нет. Хотя зря. Я бы завел. Нет на небе никакого молотка. Ну, давай, я все починю. И ты сможешь учить звезды в моем новом планетарии. Я лучше на природе. По твоему планетарию у меня не получается. Помоги распутать тучку. Тучка, подожди! Ты куда? А звезды учить? Тучка! Ну что, ты обиделся, да? О, тучка! Тучка! Светлячки! Нажимай на мигающего светлячка. Похоже на ковш. Нет, скорее, это большая медведица. Нажимай на мигающего светлячка. О, Кассиопея, слушай, тучка, ты говорил, на природе звезды хочешь учить. Так вот же, нам природа звезды показывает. Похоже на созвездие Малого Льва. А это Скорпион. Водолей. Ну, почти водолей. Сова сказала, что это не Млечный Путь, а звездный дождь. Много ты в совином языке понимаешь. Сова сказала, что уже наступила ночь и пора спать. Ну, тогда спокойной ночи, тучка. Спокойной ночи.
Кеша.